Здравствуйте! Я Наталья Дульнева, историк-медиевист из Львова Украина. И в этом выпуске я продолжаю свой рассказ о том, что Катары думали о спасении. И на этот раз мы поговорим о том, как церковь Катаров служила орудием спасения души. В прошлых выпусках мы уже немного говорили о том, что представляла собой церковь добрых людей. То есть это была традиционная церковь в том смысле, что эта церковь была орудием спасения душ. Добрые люди считали себя истинной церковью Христовой. Они полагали, что они являются единственными и непосредственными наследниками апостолов, и э, таким образом э, через них передается э, дух утешитель, э, то то самое э, орудие спасения, тот самый обряд, с помощью которого человек может э, достичь царствия Божьего. Э, что касается римской церкви, то тоже напомню, что добрые люди не питали к ней никакого доверия, они не считали, что ее папа, ее клир имеет какие-то божественные полномочия, и они также э, не, не видели никакую, никакого цен, никакой ценности, никакого смысла в ее обрядах. Единственным таинством, уже несколько раз я говорила, но хочу, чтобы это запомнили, у них было крещение покаянием, то есть канцеляром. И церковь добрых людей в этом плане представляла собой отдельную церковь от римско-католической церкви со своими обрядами, со своей метафизикой, со своей экклезиологией, со своим клиром, верными и своей моралью спасения в предыдущих выпусках мы также немного говорили о том, как была устроена церковь добрых людей, и поэтому я и немного напомню об этом и чуть-чуть подробнее расскажу. Итак, поскольку добрые люди считали себя наследниками ранних христиан, наследниками апостолов, то их церковь тоже имела очень многое, много общего с устроением церкви у ранних христиан. Напомню, что церковь добрых людей состояла из общин христиан и христианок, получивших крещение покаянием, то есть крещение Духом Святым. Эти общины управлялись поместными епископами. В, во времена, в мирные времена только епископы были так называемыми депозитариями таинства. То есть что это значит? Это такой как бы, церковный термин, который означает, что только они имели право уделять таинство, то есть совершать крещение покаяние Духом Святым путем возложения рук. Консолямент ⁇ это, собственно говоря, и есть возложение рук епископов. И в этом обряде консолямент тоже очень многое есть от практики раннего христианства. Общины возглавлялись епископами и управлялись диаконами. Новые члены общины, как я уже говорила, принимались в общину путем получения крещения, покаяния, крещения Духа Святого. Кроме того, само это крещение покаяния было главным таинством. существовало и совершали еще несколько обрядов. Один из важнейших обрядов был обряд благословления хлеба. Добрые мужчины и добрые женщины со своим столом одни или вместе со своими верными, вместе с верующими, они благословляли хлеб и преломляли его. Это происходило в память о тайной вечере. И этот обряд можно назвать причастием без присуществления. Сам этот обряд был символом того, что хлеб это Слово Божье, и Слово Божье распространяется по, по, по всем людям. Поэтому этот хлеб раздавали всем присутствующим. Но никто не верил, что этот хлеб становился телом Христовым, в отличие от католического, например, причастия. То есть богословие Катаров не признавало присуществления. И интересно, что и этот обряд тоже имеет все черты христианской трапезы, когда происходило фрактиопанис, или приравнение хлеба, и агапе, то есть как бы, общая братская дружба трапезов в атмосфере общей братской дружбы и любви. Мы уже говорили о том, что клир... Катаров, клир церкви добрых людей, являлся одновременно и монашеским, и священническим. Это значит, что и добрые мужчины, и добрые женщины имели священнический и монашеский чин одновременно, в отличие, опять-таки, от ортодоксальных церквей, от католиков, и... особенно от католиков, где монашеский и священнический чин очень разделены, хотя в православии это немножко иначе, ну, как бы ближе к к иерархии добрых людей. Как монахи, все добрые христиане и добрые христианки, добрые мужчины и добрые женщины давали монашеские обеты, как монахи и монахини. То есть обеты бедности, целомудрия и воздержания. Они как бы жили в общинах и зарабатывали трудом своих рук. Но их общины были безо всякого затвора. Как священники, они проповедовали Евангелие, причем проповедовали его очень, как бы новаторски для своего времени, поскольку они переводили его на народный язык, так чтобы, когда они читали Евангелие, то люди могли бы понимать его. Ну и в случае отсутствия священника или диакона, любой добрый мужчина или добрая женщина могли уделить таинство консолямент. Особенно еще хочу напомнить, что церкви добрых людей были поместными церквами, их было по нескольку в разных европейских регионах, и все они были связаны между собой близкими отношениями, хотя в некоторых местах, например, в Италии, между ними были ну, иногда напряженные доктринальные споры. В XII веке таких церквей з добрих християн то есть в Окситанії и общины добрых христиан. А в тринадцатом веке уже п'ять. Это были церкви Тулузен, Альбежуа, Каркасс, АЖене и Розес. Кроме того, в это же самое время одна церковь была на севере Франции, и, по-видимому, ей подчинялись также и немецкие рейнские земли, и шесть церквей в Италии. Окситания была интересна тем, что в церкви, которые находились в городках, городах и городках этого региона, и особенно в маленьких городках, это небольшие укрепленные городки или деревни, назывались они кастро и бургады, и там открывались религиозные дома или религиозные общины добрых мужчин и добрых женщин, и там уже существовала параллельная католическая и церковная иерархия добрых людей. Это произошло благодаря тому, что церковь добрых людей, ее члены, ее клир вел абсолютно образцовую жизнь согласно тогдашним представлениям о морали апостолов и морали добрых христиан, морали христианской. Они представляли собой монашеский клир и не претендовали ни на какую светскую власть. В связи с этим к ним очень терпимо и благосклонно относилось местное феодальное сословие, и паства считала их людьми, которые имеют большую власть спасать души, потому что они имеют, как бы, их поведение соответствует всем образцам христианской морали. И постепенно, как я уже говорила, паства начинала выбирать именно добрых христиан и добрых христианок и их церковь для спасения своей души.